горении нам нужны не только красота, которую вы можете прямо сейчас наблюдать, но и технологичность. Такой камин может обогреть большие площади. Но, скажем, в среднем при высоте потолка в 2,5 метра такой камин у вас смело может обогреть до 200 квадратных метров как основной источник энергии. Стоит обратить внимание как раз на то, как мы будем это делать. Как мы превратим наш камин в основной тепловой ресурс современного дома. Давайте рассмотрим принципы работы камина как источника отопления целого дома, который обогревает не только помещение, в котором он установлен, но еще и дополнительно до 4 комнат. Для того, чтобы имелась возможность разводки горячего воздуха, вокруг вашей топки должен быть этот корпус, который у нас называется дистрибутором горячего воздуха. И именно здесь, внутри этого корпуса, у вас и будет выделяться тепловая энергия, конвекционная энергия, которую мы в дальнейшем за счет того, что мы будем устанавливать трубы и протягивать их в другие помещения, мы и будем обогревать другие комнаты. То, что здесь вы видите, называется патрубок дымосборника. Этот патрубок дымосборника предназначен для того, чтобы сюда подключалась каминная труба, которая будет заниматься как раз дымоотведением. Теперь же отверстия, которые вы видите здесь, это каналы, к которым подключаются патрубки для разводки горячего воздуха. Представим себе ситуацию. Гостевая комната. Когда у нас гости есть, мы ее обогреваем. Когда у нас гостей нет, мы не будем тратить энергию дров на то, чтобы обогревать место, в котором никого не будет. Представьте себе, что эта труба у нас 1-2 метра, она проходит через стену. И вот в комнате, уже на 2-м этаже или в смежной комнате у нас устанавливается такая решетка. На стене решетку, она сейчас у нас закрыта, мы ее открываем. Видите, жалюзи, которые установлены внутри, открываются. Если же мы не хотим обогревать наше помещение, мы закрываем жалюзную решетку, тем самым направляя энергию, которую выделяют дрова, которые горят у нас в топке, в другие помещения. И воздух у нас направляется уже в детскую, в спальню, но не в гостевую. Даже если вы сегодня не хотите использовать ваш камин как основной тепловой ресурс, в один прекрасный момент может произойти такая необходимость. Как только это сделано правильно, как только соблюдены все нормы, все рекомендации, все своды правил, законодательственные, опять же, естественно, камин будет работать очень эффективно, и вы сможете получать максимум удовольствия от его работы. Компания «Домотехника». Камины, печи, котлы, дымоходы. Все, что сохранит экологию и тепло в доме. Комплексная услуга, постгарантийное обслуживание. Белинского, 86. Подарите тепло себе и своим близким. Компания «Домотехника». Камин.ру. В салоне представлен действующий камин.